Здравствуйте всем, кто смотрит этот видеоролик. Вот хочу продемонстрировать еще вам один фальш-камин, который сегодня я закончил. Вот, выглядит он как аквариум, такой вот настольный. Вот, ну, конечно, можно где-то поставить, может быть, куда-то можно встроить. Это кому как нравится. Вот, ну, вот так он выглядит в выключенном виде. Сейчас я включу его. Покажу, как он выглядит и что он в нем есть. Работает он и так, у него есть переключение, здесь кнопочки, переключение режимов озвучки, можно делать громче, тише, также можно делать яркость пламени и скорость пламени. Вот, сейчас я его включу. Вот он включился в демонстрационном режиме, переключение как бы цветов всех. Вот, яркость можно убрать. Вот, он демонстрирует чисто вот конкретно зеленые, какие цвета. Скорость можно тоже выключить, сделать более медленные языки. Вот. Ну вот, допустим, сейчас я покажу, включил вот один синий. Ну, синий, конечно, некрасиво, неинтересно. Давайте добавим мы к нему оранжевого цвета. Вот добавили оранжевого цвета. Вот, он опять выглядит как-то не очень. Сейчас я звук прибавлю чуть-чуть. Я думаю, потрескивание дров слышно. Вот. Уберем немножко синего мы, чтобы более был как бы натуральный. Ну, можно добавить красного, чтобы был более натуральный цвет огня. Ну, вот так он где-то выглядит. Да, немножко, конечно, камера отражает, и поэтому очень плохо видно пламя. И вообще очень плохо дает отражение. Ну, давайте прибавим тогда яркость побольше, чтобы было лучше видно. Вот, вот так это все выглядит. Также можно здесь добавлять разные цвета. Вот синенького можно добавить. Ну, на свое усмотрение, который, допустим, кто какой хочет. Зеленый там или какой-то другой цвет. Можно добавить больше, меньше. Вот, можно отключить вообще его, этот цвет. Вот, будет просто один оранжевый. Вот. Также можно прибавить скорость, кого это не устраивает маленькая скорость пламени. Вот, можно сделать вот так. Вот, также здесь 5 режимов озвучки. Ну вот сейчас чисто просто потрескивание дров. Можно переключить, допустим, сейчас вот дождь с грозой. Я не знаю, слышно, не слышно. Ну, я думаю, слышно все-таки. Давайте переключим на другой режим. Здесь пение птиц с потрескиванием дров. Давайте следующее. Здесь как бы водопад. Тоже с пением птичек. Ну, это знаете, кому как что нравится. Так, следующий вот режим озвучки. Здесь, скорее всего, как ночной режим. Слышно, как сверчки. Я думаю, все-таки слышно, хорошо. Ну, в зависимости, как запишет телефон. Вот, ну вот так это выглядит. Конечно, можно пламя убавить немножко, как бы поспокойнее немного. У дров тоже есть, имеется своя подсветка. Она тоже как бы мерцающая. Ну, наверное, телефон так не передает. Вот, ну вот такой фальш-камин я закончил. Если кого-то интересует, пишите. Я отвечу, может кто-то хочет приобрести. Все, спасибо за внимание. До свидания. На этом я заканчиваю.